every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire. Эй, ребята, всем привет! С вами, как всегда, я Хантер Про, и это очередная серия по War Thunder. Ребят, хотел вам сделать сюрприз, но не получилось, спалил, не проконтролировал. Да, у меня новый танк, точнее не танк, а уже, собственно говоря, этот, как его, черт забыл название, машина, во. Военная машина. Также я узнал... Ух ты, как он сзади смотрится, как запорожец какой-то. Знаете, вот этот грузовой ЗИЛ. Вот примерно так же он смотрится сзади. Забыл, что хотел сказать. Ладно, не суть важно. Я думаю, если забыл, то... значит, не очень оно было интересно. Или что-то наподобие такого. Так, что мы исследуем? Исследуем. Да, в принципе, тут нечего исследовать. Тут танки говнецо какое-то, не знаю. Ну, давайте вот это пусть исследуется. Ну, не знаю, говнецо реально. Все, погнали. Будем тестить. Чё да как, куда и откуда, где взять, как играется. Такой себе обзорчик на данную тачку. Но нет, это нифига не обзорчик на данную тачку, это просто летсплей. Да, у меня канал, посвященный летсплеям. Что тут говорить уже? Нет, все-таки есть обзоры. Пытался сделать прохождение, но фигушки я сделал прохождение, потому что то интереса нету, то времени нету, то хочется что-то другое поиграть. Но в итоге, сами понимаете, сделал я прохождение в Call of Duty Infinity Warfare. Там просмотров фигушки набралось еле-еле, душа в теле. Да и в принципе мне не нравилась игрушка. Да и лайков она тоже, по-моему, мало набрала. Хотя... Так, короче. Так, успокойся, Хантер, хорош. Сегодня у нас War Thunder-то не... Вы издеваетесь? Ребят, кто это видел, ставь лайк. Я только что забуксовал на месте. Хотя мне ничегошеньки не мешало, ребят. Ну да, что-то, кажется, многовато говорю. Ребят, ну ладно. Чё ж поделаешь уже, моя тавтология. Ничего не сделать, поделать с этим ничего. Ты чё? Блин, ну ребят. Ну что за приколы? Хорош меня стрелять. Я только в вас могу стрелять. Почему он такой медленный? Фух, я быстрей ползу, чем он едет на максимальной скорости. Во. Реально он ускорился, как будто он меня услышал. Фух, так. Так. Тихо. Так, давай. Надеюсь, черт, чё с чуваком, чё с моим танком творится? Ну, буду называть его танк, потому что это не особо похоже на машину. Реально какой-то ЗИЛ, переделанный, ну, с приделанной пушкой. Вот так можно его назвать. Братан, я, конечно, все понимаю, но что ты хотел этим доказать, что у тебя танк мощный? Да у меня машина, у меня у дедушки машина и то круче, чем у тебя танк. Хотя у моего деда нету машины, но ладно. Ты издеваешься? Смотрите. Что? Господи помилуй. Чего за тачку я исследовал? Что со звуком произошло только что? Я буксую. То чувство, когда на военной тачке умеешь буксовать. Можно развернуться, не? Я газую. Тихо, остановись. Ручник. Поехал. Какой назад? Едь! Ну ладно. Хочешь назад, едь назад. Я тебя не держу.
но что-то как-то фигово получилось. Я потратил кучу времени. Ты будешь озывать или нет, тачка? 12 километров в час. Вот я реально ползу быстрее. Хотя 12 километров в час. Кстати, ребят, человек идет со скоростью 6 километров в час, поэтому тачка-то недалеко ушла. Можно тебя обогнать, в принципе. О, БТ-7, ты чё? Пьяный? Да, я смогу дострелить. Тихо. Тихо, тихо. Оттуда кто-то стреляет, но, братан, тебе не повезет. Я не попал. Идеально. Все. Уходим. Уходим. Потому что я первый сейчас буду отхватывать. Ну, да. Как я уже и сказал. У меня, скорее всего... Ну, блин, ну, ребят, я еще ничего не сделал. У меня уже Блять. Это просто маразм. Не, на тачках вообще не варики играть. По крайней мере, на той точно. Я мало того, что не попал, так я вообще ничего не сделал. Я потратил кучу времени. И неизвестно, от чего сдох. Такое ощущение, что специально подстроили все, чтобы... Да, враг победит, да, я понимаю, что враг победит, но мне все равно. Я играю чисто по фану. Так вот, на тачках вообще не варить. Ездите, это мой вам совет, играйте на реальных танках. Это лично мое мнение, я никого оскорбить не хочу, но реально, мне что-то тачки вообще не по душе, но сегодняшняя серия, посвященная тачкам. Да. Черт. Что происходит? Ну, относительно тачкам, у меня просто их немного, только 2. Да. Ну, нормальных из них одна. Это я, на которой сейчас езжу. Вот реально. Смотрите, 26-27 километров в час. Да еле 12 набирала. Что с ней не так? Кстати, это практически не качанная. То есть я ничего не делал. Я на ней и не играл толком. Кстати, я не знаю, за какую мы сторону играем. Обычно я качаю Англию, но ладно. Давай. Это техника уничтожена. Нет, аккуратней. Аккуратней. Нет. Все. Да. Ну, по крайней мере, техника уничтожена. Я тут хоть что-то сделал. Фугасиком, да. Дай угадай, фугас. Нет, не фугас, хотя, в принципе-то, и не сильно ты меня продамажил. Ну ладно, что ж поделаешь, танки. War Thunder. А что вы хотели? О чем вы вообще думали? Думаете, я скилл? Нет, я скилл, но не точно. Но точно не War Thunder. Ё-моё, я ж не ожидал. Но точно не в War Thunder, поэтому... Твою мать, ты придурок. Черт, не стреляй. Ой, я загорелся. Ну. Да вы прикалываетесь. Я еще и горю. Классно, там самолет сгорел. Это первый раз, наверное. Там, где меня убил именно самолет. А не я сам впилялся или я вышел. Да, это первый раз. Ну ладно, все бывает впервые, поэтому не стоит обижаться. Первый проигрыш, первая победа, это все классно. О, какая она текстурная, классно. Черт, почему я впилялся? Чувак. А, кстати, ребят, кто не знал. Я сам недавно узнал. Да. Но прикол в том, что вид от первого лица почему-то он темный. На улице зима, все отблескивает. Я знаю, что я неправильно сказал, но все же суть ясна. И, во-вторых, день. А внутри, сами понимаете, что, не проработано, ребят, не проработано. А куда я еду? Где я вообще? А, вот тут танк.
Блин, танк, который не может повалить чертовую елку. Это все просто идеально. Эй, БТшка. Братюха, критические повреждения. Давай. Бум, попадение. Стреляй. Попадение. Чё? Все, походу, попа. Ну. Господи. Я могу ездить? Да, я могу ездить. Ты ж меня не вынесешь, правильно? Я на это очень надеюсь. Да пошел же ты в пукан. Я не скилл. А, меня еще с самолета вынести. Очень замечательно. Да еще из какого-то фугасного снаряда. Потому что обычный ББшный не смог бы так сделать. Ну ладно, чё уж поделаешь. Оно все так. И ты от этого никуда не денешься. Да. Миссия не завершена, самолет сбито 0, уничтожено 1, поддержка 1, критические повреждения 1, повреждение 11. Время боя 1,40, минута 49, активность 79%. Ну, по крайней мере, хоть за это. Так, чё, пригласите друзей присоединиться к War Thunder. Ух ты. 2,5. Ух ты, ёлки-палки. Хорош. Так. Ну шо? Нет, эта серия затянется довольно-таки надолго. Но, по крайней мере, не на 15 минут, так как я люблю снимать эту игру. Да. Примерно на полчаса. Наверное. Возможно. Но это не точно. Точно, не точно. Да, вот так. Точно, не точно. Все. Точно, не точно. Вы понимаете, в чем логика? Точно, не точно. Это точно не точность такая, что прям точно, не точно. Оно через точно идет. Мозги сломать. Ну ладно. Так, я все же хочу протестировать. Вот 2. Смотрите, я вроде 1,3 убиваю, а тут 2. То есть я могу реально с одной тычки вынести. Я надеюсь, ты будешь ехать? Или что, или как? Или мне не стоит надеяться на эту штучку? Ну ладно. Вроде едет. 27 км в час, как и та. Ну, надеюсь, ребята не контуженные и поедут. Но это не точно. Опять же. Что-то вы стреляете и палитесь жестоко. Ну да ладно, вам же хуже. Я вас пудыща, вы меня. Все, чекаем. Ребят, посмотрите на наводчика. Snowbly every day I beat up, and today Snowbly was small, one day I beat up. Да, ну реально, что-то он вообще не старается. Тихо. Оп. Нет, не буду стрелять, потому что я уверен, что... Тихо. Боу. Ну, не... Все, я сгорел. Придурочная коза. Как же он меня попал? Ну! Черт, засада какая. Все, ну, идеально, просто... Ну, то ли наводчик контужен у него был с самого начала, или он такой пожизненный. Либо реально тачка какашка. Наверное, тачка какашка. Ну ладно, хорошо, так уж и быть. Поедем на М3 МГМЦ. Надеюсь, прочитал правильно. Потому что любители таких тачек меня по-любому оскорбят. Да. Но это не точно. Так, ну что ж, тут пулемета нету, насколько я понял. Эту клацию, я думаю, вы слышите по пробелу.
ничего не происходит. Есть только пулемет. Нет, ну это как бы пушка-пулемет, а именно дополнительного оружия пулемета нету, потому что так как основной пулемет, дополнительного пулемета не будет, потому что пулемет это пулеметный пулемет, который стреляет патронами. Черт. Че за дичь ты несешь, а? Так, давай, ехай, быстрей. 7 километров в час. Ну ты же тачка, ну быстрее можешь. О, водичка, давай искупаемся. Брррррр. О, кстати, я стал чище. Но по идее я сейчас должен все рязнее. Ну, я думаю, вы поняли, о чем я. Я надеюсь, тут никого не будет. Ну, именно из вражеских, потому что... Что? Хорошо, полетаем, но я все же попрошу у людей помощи. Тачка, что с тобой не так? Ой. Тут есть какие-то самолетики, вертолетики, не? Ну ладно. Так уж и быть. Пил. Лети. Т-28, ты моя мишень попадения. Не, никто не помог. Ну блин, ну как так можно? Ну ребят, ну помогите, ну реально. И даже стрелять толком. О, что-то получается. Что-то реально получается. Я смогу, да? Подождите, а если я назад сдам? Не, это я походу наоборот перекинусь. Давай! Ну в баню, все, покинуть машину. Да. Капец, как так можно? Ну что за камни? Ну, ребят, камень не столб подвинется. Но это не точно, опять же. Так, поехали, все, давайте реально уже играть. Все, сейчас будем играть. Не по фану, хотя я всегда буду играть по фану, хоть это чемпионат, хоть это не чемпионат. Я по-любому буду играть по фану, потому что мне так нравится. А если я буду играть в полную силу, то это все равно будет по фану, потому что я толком играть в War Thunder-то и не умею. Заметьте, War Thunder, я про War Thunder сейчас. Фух, ну что ж, давай, погнали. О, там ребята. Здорово. Давай. Что-то я не могу нацелиться. Ой-ой, давай назад. Там братюня у нас. Вот откуда он стреляет? Скажите мне, пожалуйста. Вообще не... он сверху. Тьфу ты, ё-моё. Но он меня уже контузил. Спасибо, братану, конечно, но... Я откажусь от такого. Нажимаем равно и чинимся. Ах ты ж, твою мать, засранец. Не, вообще никак. Все, давайте, добивайте. Самая неудачная серия, я вам отвечаю. Фугасом, серьезно. Ну, спасибо. Не против, конечно, ну ладно. Вернуться в ангар. Ребят, я не умею играть в War Thunder, поэтому я, в принципе-то, его и не снимаю в последнее время. Я играю в те игры, которые я реально умею играть. Что мне выпадет? 7,5 тысяч. Да ладно, что там, это мало. Вот, допустим, танки X. Я умею в них играть, они выходят очень часто в последнее время. Да, в принципе, мой канал,
я хотел посвятить именно танкам X, но решил посвятить обзорчикам, летсплеям по разным играм. War Thunder, танки X, разные обзоры, разное прохождение. Я хотел вообще прохождение назвать канал. Но сейчас не об этом. Сейчас у нас танки и самолеты. Да, танки и самолеты. Именно так я хотел сказать. Что у тебя по броне, братан? У тебя вообще брони нет, чувак. Чё с тобой не так? Все, давайте последнюю катку, какая она мне была, и на этом закончим. И я пойду снимать для вас. Черт, какой War Thunder? Я путаю танки X с War Thunder и War Thunder с танками X. Почему все так происходит, я не понимаю. Ну, что это такое? Автоматический ремонт всей техники после боя. Ага, автоматическая закупка. Ага, это боеприпас, понятно. Фух, ну что ж. Я думаю, давайте сыграем уже за нашу прижившуюся. Где наш танк? Вот он наш родименький танчик. Давайте уже сыграем на нем и на этом закончим. Случайные бои, танковые, аркадные бои, присоединение к игровой сессии. Ошибка подключения, связь с сервером потеряна. Связь с сервером потеряна, вы будете... Ну, хорошо, только давай. Только не говорите, что мне опять интернет отключили. Случайные бои, танковые, аркадные. Фух, а то я уже перепугался, интернет отключили. Чё делать? Так, во время боя нажмите F1, чтобы посмотреть помощь по управлению. Да спасибо, мы и сами все понимаем. Да. И не ошиблись, мы и так все понимаем. Да хорош мне повторять, что вы ничего не понимаете, мы все понимаем. Мы понимаем. Да хватит. Да, мы понимаем, да хорош. Ну вот, все, хоть. Давайте я буду смотреть в пол, пока у меня идет оптимизация ПК. Не, ребят, в последнее время у меня реально War Thunder начал фризить. Я не знаю, с чем это связано, но вот честно, я думаю, на видео будет видно, как он у меня дико фризит. Вот реально, вот сейчас 30 кадров. Что? 30 кадров? Ну, несмотря на то, что это максималки, это мало. Без записи показывает 80, это я вам отвечаю. То есть, если я записываю через Fraps, а Fraps забирает около 30 кадров и возвращает их в размере 10 кадров, это я так заметил. То есть на видео, если я записываю в 30 кадров, то на видео это будет 40. Но это нифига там не 40 будет. Это, вот, ну что попало, ну хорош. Зря я, наверное, это сделал, но все же. Лагает, ничего с этим поделать не могу. Ну, короче, все. Поставлю я на средние настройки, пусть она... Ну, серьезно, без записи показывает, хоть на низких, хоть на ультрах, показывает стабильно 80, 90, 120, просадки до 70 есть, но не ниже. А вот при записи какая-то дичь творится. Ну, как вот сейчас 20 кадров. Что с ним творится, я не понимаю. Печально, конечно, но ничего ж не поделаешь. Возможно, какие-то... Вообще игра фризит из-за того, что ЦП подскакивает до 100, и оперативной памяти не хватает обработать все процессы. Да, не хватает, поэтому я в дальнейшем куплю себе еще планочку DDR3 на 8 гигабайтов и поставлю, будет итогу 16. Да, ребят, у меня 8. Игровой комп с 8 гигабайтами оперативки, да, я все это прекрасно понимаю, но комп у меня реально не слабый, все игры идут на ура, но с записью проблемы. Но сейчас не об этом. Хорош, Хантер отклоняться от темы. Сегодня у нас War Thunder. Наконец-то эта игрушка вышла.
Она будет выходить примерно раз-два в неделю, поэтому любителям War Thunder ко мне. Во что я только что впилялся? Давай. Главное, не чтоб я... Я вообще не так хотел. Я даже толком стрелять не могу. Что у нас от первого лица? Ну да, опять же, все темное, но я перевернулся. Давайте полетаем, хорошо. Полетаем, так полетаем. Я надеюсь, меня до того времени убьют. Ну я ж летать-то буду. Нет, летать я не буду. О, сразу боеукладку попали, снизу брони никакой, я так понял. Пожар боекомплекта, ты был уничтожен игроком, а дальше ничего не понял, ну да ладно. Что тут у нас? Так, что тут у нас? Давайте. Ух тышка. Нет, танчик вообще красивый, ничего не могу сказать, но... что-то с броней у него проблемки. Проблемс. Проблеминские. Вообще капец, короче. Без брони он. Это как-то... Как его зовут? Чё-то машины, машины, точно. Предлагаю нам подъехать немножко ближе и уже там стрелять. Хотя можно попробовать и отсюда. Вот горка. Давайте вот там вот есть чётчик Т-34, чёрт. Что? Ха-ха-ха. Самая толком-то и неудачная серия. Ладно, все, не хочу. Как выйти отсюда? Вернуться в ангар, не хочу бомбить. В этой серии не будет руганий, я просто записал для вас самый неудачный на моем канале ролик. Наверное, на просторах Ютуба это самый неудачный ролик. Ну ладно, что ж поделаешь. Такова игра. Сегодня везет, завтра вообще не везет. Что ж поделаешь. Ну что ж, ребят, я думаю, вам понравилось. Хотя фигу вам понравилось. Ну ладно. Всем спасибо за просмотр, всем тем, кто смотрел, обязательно ставим лайки и подписываемся на канал. Да-да, вы самые лучшие. Пока-пока.